Всем привет! Хотел с вами поделиться вообще своим отношением к майнингу в кредит. Ну да, по большому счету, мне кажется, это вполне нормально. Как бы люди берут кредиты на бизнес без глобальной уверенности, его выстрела да, на перспективе. Ну, трудно просчитать рентабельность маленького магазина, там, кофейни, да и окупаемость бизнеса из подобных сегментов далеко реально не один год. Чем хорош в данной ситуации майнинг? Ну, давайте по этому поводу порассуждаем. Ну, работаете вы там на своей постоянной работе. Вроде и зарабатываете реально неплохо, да, и не супер много, но в целом вам хватает. Ну, блин, душа-то требует чего-то там нового, хочется меняться, да, там. Салют, короче, хотите, полный. Улучшить свое финансовое состояние, в общем и в целом. Вы думаете, ну, открою я бизнес, дело свое, да, ну, стану на ступеньку выше. Пусть этот бизнес будет маленький, но попробовать стоит. Ну и что это может быть за бизнес по большому счету? Ну, в 99% случаев любой бизнес будет занимать практически все ваше время. Особенно первое время. А времени и так постоянно мало. Я не о тех людях говорю, которые привыкли заниматься диванной критикой. Я про ребят с амбициями и с желаниями свернуть город. Ну и поскольку времени у вас мало и совмещать бизнес со своей постоянной работой будет очень тяжело, вам придется уволиться, теряя свой основной доход. Что дальше? Дальше сам бизнес. Ну, давайте допустим, это кофейня. Купили оборудование, сняли место в аренду, рассчитали финплан. Ну и да. Как говорится, на старт, внимание, марш. Соответственно, задницу у вас в мыле. Работаете поначалу сами. Устаете как конь столетний, унылый, старый. Заметьте, конь вы без белоснежной улыбки. Откуда она нахрен возьмется, если налет от кофе, впитается в эмаль как ржавчина, а зубы чистить, ну, попросту некогда. Ну вот, думаете и понимаете, один-то я не справляюсь. Семью не вижу, домой за полночь возвращаюсь. Надо искать работника. Тут начинается совершенно другой спектакль. Найти человека за скромную ЗП, да, с горящими там глазами, как фонари, да, который разделит ваши вот эти вот обязанности перед банком и не забудет также разделить вашу душевные переживания, ну, практически невозможно. Точнее, возможно, но усилия неимоверные. Ни один человек пройдет. Может быть, даже десяток. И, соответственно, это тоже очень большое время. Ну, это иголку в стоге сена искать. Ну, или, допустим, там, не знаю, битый пиксель в телевизоре, там, ну, с расстоянием метров 30. Короче, в общем, на мой взгляд, трудно это. Скорее всего, будет человек, которому, ну, по большому счету, наплевать, что у вас, как у вас. А вам еще в пенсионный бегать, налоги за него платить, встречать там различные госпроверки со взяткой в руках или там идеально вылизанной работы, что не вкладывается в вашу жизнь в обоих случаях. Какая, взятка, у меня кредит. Или может быть, что, кредит на взятку брать. Какая к черту вылизанная работа, у вас, времени не хватает. Это хорошо, если еще бизнес семейный. Родня заинтересована в вашем успехе, да. Ну и поэтому работать будет трудно. Ой, трудно. Ну, трудно. Про выходные вы, скорее всего, просто начнете забывать.
и погрузите свою как бы жизнь на ближайшие годы в каторгу. И дай бог, если бизнес выстрелит и действительно начнет как бы доход приносить. Хотя бы на гашение кредита, ну и на хлеб и повседневную как бы жизнь. Так как текущая как бы работа у вас теперь основная, а со всеми там локдаунами, карантинами и мировой обстановкой вообще бочка с порохом, одним словом. И вот тут стоит как бы задуматься, а так ли страшно оборудование для майнинга в кредит? И я ни в коем случае не отговариваю как бы никого от бизнеса. Если вы уверены в своих силах, это действительно стоит делать. Но я просто хочу в этом видео разговоре сравнить бизнес и бизнес-майнинг. И как бы давайте сравним плюсы и минусы, ну, хотя бы для начала. О минусах по большому счету говорить много не придется, на мой взгляд. Он один. Это если майнинг завернут, ну, крипта рухнет, многие же вангуют там, да, что это пирамида. Ну да ладно, чем черт не шутит, пусть и пирамида. Хотя, на мой взгляд, сейчас любая как бы финансовая система становится, ну, пирамидой. Бакс вон печатают с такой скоростью, что Формула-1 позавидует. Да и подкрепляют эту зеленую бумажку, на мой взгляд, только портретом Франклина и Эндрю Джексона. На этом все. Минусов, ну, по большому счету нет. Ну, нет их больше. А поломка нового оборудования, ну, это решаемая проблема. Гарантия все-таки. Теперь как бы о плюсах. Плюсов больше, на мой же взгляд, опять. Во-первых, для этого не надо уходить с работы. Как минимум потому, что майнинг не требует столько времени, как другой бизнес. Стоит взять там отпуск на недельку, все собрать, подключить, довести до автоматизма. И как это сделать, ну, я вам как бы давайте позже расскажу чуть-чуть. Также не забывайте, на основной работе можно и на повышение как бы наработать. Трудиться, ну и в-третьих, как бы трудиться. Еще из плюсов, ну, отсутствие бумажной волокиты, отсутствие наемных сотрудников. Ваш сотрудник это Рик, он робот без чувств. И своих желаний в данном случае ну, у него нет, да, и это вам на радость. И не может вас не радовать. Если хотите платить налоги с доходов, флаг вам в руки. Я как бы реально приветствую. Ну а теперь о том, как стоит входить в майнинг на кредитные деньги, на мой взгляд, если это делать. Потому что наверняка многие об этом задумывались. Почему бы нет? Да, ну почему бы нет? Вот, во-первых, карты должны быть новые. С чеками, с гарантией, с хорошего магазина, с более-менее позитивной репутацией. Ну, в данной ситуации гарантия наше все. Как бы есть гарантия, будет, остальное как бы приложится. Также как бы не забывайте, деньги лучше взять в банке именно now, поискав хороший процент. Можно кредитную карту с хорошим процентом. Берите деньги минимум на 2 года. Вам реально нужен как бы запас времени. Гасить платежи раньше вам не запрещено, за это как бы не стреляют в любом случае. Также не забывайте о своих долгах как бы по кредиту. Посчитайте, сможете ли вы закрывать его в случае просадки с учетом электричества, даже на случай там криптозимы, как ее называют. Если ваша основная работа может покрывать эти траты, вам уже спокойнее. В любом случае, если доходы упадут, то при нашей стоимости электричества есть вероятность все равно остаться с плюсом по работе Рига, да? Вы перекроете электрику, и пусть копейка, но скорее всего останется.
Ни в коем случае нельзя на первой же просадке с безумными глазами выставлять все карты на продажу за бесценок. Смысл? Ну, смысл в этом. За копейки всегда продадите. Потерпите, всему свое время. Месяц-два перебьетесь, туго, ремни затянете, но на бирже тоже акции падают. И надо переждать. Скорее всего, рынок развернется и доходы пойдут. Да, скорее всего. Но это все циклично. Также вам стоит это все довести до автоматизма, о чем я как бы говорил. Ферма должна быть на хайве, на мой взгляд. В описании ссылка, заходите, изучайте, вам там $10 на счет прилетит по этой ссылке. Это мое мнение. Управление с телефона, да, Hive, можно скачать приложение, как бы из любой точки мира, будь вы на работе, в отпуске с семьей или там в командировке по той же самой работе, как бы, ну это прекрасно, просто реально прекрасно. Удаленная работа с ригом это хорошо, как бы, здорово, но нужно еще продумать возможность перезагружать эту ферму дистанционно, как бы. Для этого есть Wi-Fi розетка. Какая подойдет и как ее выбрать, какие фирмы, мы вам, если хотите, расскажем в другом видео. Спрашивайте, мы снимем. Оно будет небольшое, но именно касаемо всей этой атрибутики. Это, кстати, очень важно. Дистанционная перезагрузка позволит реально сохранить нервы и минимизировать простое в вашем новом мини-бизнесе. А что? Ну, относитесь к нему именно так. Как бы строго надо, очень строго ко всему этому отнестись. Теперь какие карты лучше не покупать? Ну, мое мнение, не стоит брать карты с 6 гигами памяти на борту. И топовые не берите их, и продать будет тяжелее. Да и капризов у них реально как бы на порядок больше. Там с прокладками перегреваются как сволочи, и много нюансов. Может быть, какие-то и есть, как автомат Калашникова, перезарядил в бой, но на моем опыте пока таких не было. Тратить время на замену прокладки, бегать, думать, как там максимально хорошо их охладить, это опять же будет занимать очень много времени вашего, если вы останетесь работать на своей основной работе. А майнинг превратится в доп. Бизнес. То есть 3080, 3090, я говорю про зеленые карты, я бы отмел напрочь. Да? Соответственно, там, например, 1660 Super с 6 гигами, ну тоже. Черт его знает, сколько еще там проживут эти карты в майнинге, сказать трудно. Да и чем больше карт, ну, у вас будет, да, на определенную сумму набрано, там, как больше карт, место занимает бизнес больше. Сами по себе все майнеры знают, эти карты пушка, но сколько еще эта пушка будет выгодно стрелять, ну, сказать очень трудно. Мне кажется, стоит обратить внимание на карты как бы с 8 гигами на борту и поболее. Они точно будут перспективнее и актуальнее на будущее ваших платежей по кредиту. Больше монет, которые можно майнить, опять же, немаловажный момент. Больше как бы возможностей у вас. И вот теперь десерт. Какие карты выбрать, взять? Сейчас можно обратить свое внимание, свой взгляд на 3060 Ti LCR. Ну, как пример. Это на данный момент, вот, записи видео именно сейчас актуально. Но, сами понимаете, ситуация меняется практически каждый день. Поэтому вот, когда вы сейчас смотрите это видео, может быть, уже какие-то другие будут карты. То есть вот этот момент нужно обдумывать, да, не брать первые попавшиеся, надо думать, какие карты вы берете и как
вам с ними будет комфортно. Вот. Почему на них? Почему на 360 Ti LHR? Посмотрите наш плейлист Rig за миллион. Об этом мы подробно рассказываем. Есть и другие как бы карты. Выбирайте на свой вкус. Как бы, я всего лишь дал вам пищу для размышления, ну и поделился своим как бы взглядом. Есть у нас этот плейлист. Посмотрите, мы там снимаем как раз риг где-то стоимость за миллион. Вот, ведем там его окупаемость, как собрать, как лучше что поставить, на наш взгляд. Вот. Как бы многие говорят, не входите в майнинг на кредитные деньги, как бы ни в коем случае. Говорят, не входите в майнинг на хаях, там, но дождитесь просадки какой-то там, чтобы карты подешевели. Блин, ну не будет такого никогда, что когда все это станет невыгодно, что у вас вдруг появится гипержелание это все купить. По той простой причине, ну, вас это будет тормозить. Как бы можно в это все начать входить, когда как раз есть хайп. И вот сейчас вы входите, получаете доход. Упал доход, ждете, терпите. Не будет желания входить в майнинг в моменты убыточной работы. Не появится. Тем более брать как бы на это кредит. Ну, я вам так скажу. Взвесьте все свои за, все свои против, обдумайте все риски. Примите правильное как бы решение. Главное, соблюдайте стратегию. Ни в коем случае от стратегии не отходите, как бы, ни при каких условиях, это табу. Если стратегия выплат есть, стратегия работы есть, ее надо соблюдать. Нельзя вывести, потратить там, соответственно, сбережения, наработанные, да, сбережения с майнинга там, на какие-то свои хотелки. Будет уже потом проблематично. Решайте, думайте. Я просто очень много слышу от других блогеров, что не входите, не входите. И это мой ответ. Просто я не призываю вас. Я призываю просто подумать. Ну а с вами был Майнинг на коленке. Подписывайтесь, комментируйте. Мы обязательно поделимся с вами всем интересным, что разузнаем, до чего дойдем своим сладко-горьким опытом. Еще раз повторю, это не призыв к тому, что вы должны выбежать из дома и трусцой ломануться в банк. Это всего лишь наш взгляд на кредитный майнинг. Не рекомендация. Думайте только своей головой. Ну, всем пока. Спасибо, что послушали.